закладная Валентина Федотовна. Я с Харькова сама. Мы об Акейне узнали год назад. Первый раз тоже по акции мы брали пенсионеры. Средств маловато. Первый раз брали, а то по акции тоже. Проходили курс лечения. Ну, что я могу сказать после курса? По крайней мере, я сейчас чувствую, у меня гипертония была довольно стойкая, высокая. Сейчас у меня на норме держится. Редко-редко, когда поднимается. Улучшения какие? Ну, улучшения, во-первых, кишечник лучше стал работать, то, что я по себе знаю. Ноги, покуда вот после первого курса ноги у меня меньше стали болеть, но сейчас вот все-таки срок прошел довольно большой, стали увеличиваться боли, поэтому надеюсь, что будет улучшение дальнейшее. Ну, а так ощущение, конечно, бодрости было, легкости, чувство такое как-то полноценное, высыпалось хорошо, сон был нормальный, чувствовала себя более-менее прекрасно, вот до осени, покуда держалась все. Ну, сейчас повторный курс надо пройти хотя бы, чтобы стабилизировать это.